Всем привет, всем доброе утро. На часах 8. На улице сегодня снова пасмурно. Ветра особо нет. На градуснике плюс 7 градусов. Тихо-тихо. Знаете, так вот даже не шелохнутся деревья. Зато сирену слышно. Синички тут как тут. Я встала, зашла на кухню, смотрю, кормушка пустая и их не видно. Думаю, ну неужели не прилетают? Когда посмотрела, они на дереве, вот там, перелетают с ветки на ветку, ждут. Сидят, ждут, пока я насыплю. Насыпала и сразу полно. Сейчас хоть по одной, хотя он все равно друг друга гоняют. Буся сидела на окне. В общем, синички ее уже не сильно и боятся. А синичка взяла семечку и прям вот здесь на кормушке сидела, ее расклевывала. Многие спрашивали за воробьев. В этом году видела только одного. Прилетал один, посидел в кормушке, что-то поклевал. И все, больше воробьев не видно. И вот эту вот белоголовку, маленькую синичку, тоже видела один раз, но уже давно. Больше не прилетала. Что по обстановке и как прошла ночь? Слава богу, все более-менее спокойно. Конечно, не без пролетов, не без сирены. И пролетало что-то, и сирена гудела. Но громких взрывов слышно не было. Во всяком случае, в нашем районе. Почитала по группам, посмотрела информацию по нашему городу. Никто ничего не пишет. Значит, делаю вывод, что более-менее спокойно было практически во всем городе. Может быть, где-то поселки, может быть, где-то окраины. Я всегда это говорю, потому что некоторые воспринимают, когда я говорю тихо и более-менее спокойно, что это касается всего города. Весь город, естественно, слышать невозможно. Голуби, смотрите, сидят на проводе. Иногда бывает, вот так сядут все в рядочек и раскачиваются. Хочу показать, как разрослись хлорофитумы. У меня стояли на противоположном окне, на противоположной стороне с весны и вот до осени. И они не сильно росли. Месяц или полтора месяца назад я их перенесла на другое окно. И смотрите, какая красота. Вот этот был вообще маленький, уже вырос достаточно. Вот этот тоже в маленьком горшочке. Он был вроде бы и рос, но такие были листики тоненькие, маленькие. И какие листья сейчас. Он так разросся. Округлился. Смотрите, в любую сторону поворачиваешь. Правда, там раз, два, три. Как бы 3 отростка, что ли, или 2. Смотрю. 2 отдельных. И с одного отростка очень много уже пошло. В общем, и для хлорофитума, наверное, важно, какая сторона. Хотя на этом окне они тоже стояли, когда я их пересадила. И тогда они не очень как-то в рост шли. Ну, вот так сейчас. Пусть растут. Вот эти вот пеларгонии, которые были обрезанные, конечно, тоже округлились. Такие зелененькие, вроде бы чувствуют себя нормально.
Вот еще один хлорофитум. Это все с цветущего одного, который вот кривой. Я его все время показываю. Отросточки пересаживала. Этот тоже пошел в рост. Ну, еще одна пеларгония. Это немножко, как бы такая, немножко похуже выглядит. Хотя тоже ничего. Так что вот такой зеленый цветник на окне. Вам показать замечательный рецепт приготовления тульского пряника в мультиварке. Ну, по виду, конечно, вы сами знаете, какой тульский пряник. Это будет в виде круглого пирога, но по вкусу это будет настоящий тульский пряник. Итак, смотрите. В каждой мультиварке есть специальные стаканы. Так вот, 3/4 этого стакана сахара нужно сейчас смешать со 150 граммами меда. Емкость мультистакана 160 мл. Сейчас я смешаю сахар с медом и поставлю его в микроволновку, чтобы он растопился. Можно это сделать на водяной бане. Нам нужно это все растопить. Дальше, когда мед с сахаром растопятся полностью, влить 60 мл растительного рафинированного масла. И взбить 2 яйца, добавить их сюда же. Все тщательно перемешать. Теперь отдельно нужно смешать 1,5 чайной ложки разрыхлителя с чайной ложкой корицы, с чайной ложкой мускатного ореха и пол чайной ложки сушеного имбиря. Добавить в медовую смесь 2 мультистакана муки и специи с разрыхлителем. Замесить тесто. Вот смотрите, какое должно быть тесто. Оно льющееся, вот такое, но оставляющее сверху следы. Видите? Достаточно плотное такое. Дно чаши мультиварки обязательно застелить пергаментом. Бока смазать сливочным маслом и присыпать мукой или манкой. И вылить сюда тесто. Теперь я буду выпекать этот корж на режиме выпечка 50-60 минут. Корж у меня выпекался ровно час на режиме выпечка. И вот он, смотрите, сверху уже не липнет, ничего, все пропекся замечательно. Сейчас немножко остынет, я его достану и полностью остужу. Корж остыл, я его разрезала на 2 части. Посмотрите, какая шикарная структура у него. А запах, как же он пахнет специями. Так, и теперь надо смазать любым джемом, вареньем. Я нашла у себя сливовый джем. Им и смажу. Смажу щедро так прям, чтобы ощущалось. Накрыла вторым коржом. И сейчас сделаю такую глазурь. 3 столовые ложки сахарной пудры. Смешаю со столовой ложкой воды и доведу до кипения. Вот это будет глазурь, которой я покрою сверху этот тульский пряник. Пряник я покрыла глазурью и дала ей застыть. Смотрите, она уже все застыла. Ну, теперь будем разрезать и смотреть, пробовать. Вот я отрезала. Вот так кусочки выглядят. В общем, друзья, конечно, это не тульский пряник, сам тульский. Это пирог со вкусом тульского пряника. Ну, я называю его так, потому как в мультиварке, ну, по-другому вы не сделаете. Так, простой, легкий рецепт. Вкуснятина передать вам не могу. Поэтому попробуйте, всегда получается. Корж идеальный, безумно вкусно. Просто рекомендую на все 100%. Что ты крутишься? Что ты крутишься, а? Что ты крутишься? Ты уже пришла на ночлег, да? Поиграться. Поиграться с тобой надо немножко, да? Ну, я ж боюсь, Бусь.
Ты ж такая дама. Сейчас грызнешь меня и все. Я бы тебя погладила. Вот как тебя можно погладить? О. Ах ты ж. Ах ты ж такая Буся. Ну как тебя погладить? Вот давай чуть-чуть поглажу. Ну никак эту кошку не погладишь. Ну никак. Ох и Буся. Ох и Буся. На данный момент, на эту минуту, вроде бы все в городе тихо, все спокойно. Единственное, что гудит сирена, но гудит она постоянно. Всем тихого дня и всем до вечера.